Алексей Гетьман, майор в отставке Национальной гвардии Украины. Военный аналитик сегодня с нами на связи. Алексей, здравствуйте. Добрый вечер. Слава добрый вечер. Украине. Героям слава. Добрый вечер. Продолжаем наше с вами общение. Да? Такое впечатление, что вы не прощались. Буквально на днях говорили. Я вам уже задавала вопрос о запорожском направлении. Поэтому, да, я опять же, я не военный эксперт. Поэтому попрошу вас аналитические мысли высказать по поводу того, что все-таки происходит. Ну вот сегодняшняя информация, опять же, давно этого не было. Вот так вот, да. Я, цити я начинаю цитировать, это не мои слова. Я сейчас добавлю. Это руководитель Центра изучения оккупации Петр Андрющенко. Я процитирую, что еще раз массово перебрасывают ресурсы через Мариуполь в направлении Запорожья, в частности на Гуляй-Польское направление. Впервые за долгое время через город Мариуполь перевозят танки, поэтому это очень неприятная ситуация. Временно оккупированный Мариуполь – основная точка для переброски ресурсов для россиян. Ну, это я так коротко процитировала как раз. Далее он говорит, есть движение в сторону Мелитополя, Васильевки, Подорехов, чтобы как раз там тоже действовать. Попрошу вас, Алексей, вот... Э, э, Такое перебрасывание россиян на запорожское направление, это именно для запорожского направления, либо же это все-таки возможно дальше, да? Вот как понимать правильно <связывая> и насколько сегодня запорожское направление, действительно, на которое на самом-то деле мы обращаем внимание, но не так много средств массовой информации почему-то обращают внимание, насколько там серьезная ситуация? Э, ну, Во-первых, ситуация на Гуляйполевском запорожском направлении, она стабилизировалась на, если я не ошибаюсь, Успенского. Успеневка, россияне там пытались противостоять действия попали в такой мешок, а течение окружения, но что-то очень близкое, возле работе и Орехова они вот как раз атаковали тяжелой техникой, техника уничтожена, пехота уничтожена, прорыва не получилось. На хуляпольском направлении те силы и средства, которые там находятся у россиян, же учитывая пока что переброску с Мариуполя, они не дают россиянам надежды на то, что там можно достигнуть каких-то серьезных успехов. Скорее всего, это была такая проба атаковать тяжелой техникой. То, что вы только что говорили про Покровское направление, что там Замечено увеличение тяжелой техники не только баги мотоцикла, но и бронетранспортеры, но ну, БМП, БТР и танки. Но, ну, скорее всего, на Олеополевском была проба пера, как говорится, хотя уже пробовали неоднократно и э, ничем не закончилось. На, на двух участках и на одном россияне практически попали в окружение. Поэтому все очень просят представителей нашего генерального штаба, ну, наши военные, которые с которыми мы все, естественно, время от времени разговариваем, все-таки акцентировать внимание на правдивой информации и постоянно обращать внимание на то, что россияне очень усилили информационное давление не только на нашу страну, они усилили давление и на, ну, на американцев, на Трампа, в первую очередь, скорее всего, на наших европейских партнеров. Они если они слегка искривляли, или там правило там 80 на 20, то сейчас они просто, они откровенно брехню подают. Они подают брехню, что там защищается центр Константиновки, что окружен Мирноград и практически окружен Покровск. И некоторые наши средства массовой информации, не хочу называть, какие газеты, хотя это была Украинская правда, да, они пишут про то, что вот э, мы теряем город за городом, что все, все в окружении все плохо, то есть просто ретранслируют российскую российскую пропаганду. Непонятно, зачем это делается. Э, тут уже надо, скорее всего, говорить не про внутреннюю информационную гигиену, а про какую-то внешнюю информационную гигиену, потому что когда идет просто э, ретрансляция роси, российской пропаганды, то, ну, я не знаю вы, журналисты, помогите как-то нам, давайте какую-то ну, какие-то ограничения вводить на информацию, которую, которая передается. Потому что и так, не слава богу, ракетами обстреливают успехи россиян в, это, в последнее время войне Это успехи атаки на наши школы, на наши гражданские дома. На фронте у них успехов нет. Мы начинаем помогать россиянам рассказывать сказки о том, что у них какие-то успехи. Города берут какие? Какие города берут? Какое окружение? О чем речь? Алексей, вот Очень здесь хорошо я сказал с вами... бригадный генерал, командир 19 армейского корпуса, как же его господи, что Александр Александ... Бакулин. Бакулин. Да, он, правда, сказал про Константиновку. Молодец. Ну вот он хоть ну, надо, если как-то с каким-то легким образом. говорит, ну я нахожусь в центре Константиновки. Если россияне говорят, что не защищают центр Константиновки, то получается, что я один отбил все, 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 все вооруженные силы российской армии, которые могли бы захватить Константиновку. Или они врут. Ну то ну, есть как еще какую еще? Алексей, а вот давайте, а вот давайте для того, чтобы как раз не было никаких домыслов и кривотолков, вот давайте и разберемся. Да, вот я тоже себе Конечно. подготовил вот это вот высказывание генерала Бакулина, да, о том, что Отлично, вооруженным да, силам что Украины сказать. приходится постоянно опровергать э, брехню. Вот этих вот, прежде всего, российских пропагандистов, ну да, и, к сожалению, некоторых э, украинских журналистов в том числе, когда вот они где-то что-то вот не, не дорабатывают. Что сейчас происходит в самом деле в Константиновке? Что происходит на том же Покровском направлении? Вот, например, как сообщили в седьмом корпусе ДШВВСУ, российские войска попытались перерезать сухопутное сообщение между Покровском и Мирноградом с целью окружения города. Противник штурмует северную часть Мирнограда малыми пехотными группами и применяет дроны для корректировки э, движения. Вот что там сейчас происходит? Вот это важно с тем, чтобы наши зрители, в какой бы стране они сейчас не находились, получали бы из нашего эфира совершенно четкую и ясную информацию, что происходит на самом деле. Вы знаете, э, сказать, что происходит точно, э, мы, ну, Такая информация есть в нашем генеральном штабе, в нашем главном управлении разведки. Некоторая информация, она не должна быть публичная для того, чтобы россияне не смогли им использоваться в своих, скажем так, военных целях. Поэтому та информация, которая передается, она передается ну, так, чтобы не навредить. То есть, ну, как, знаете, как врачебный принцип. Первое, первое правило – не навреди. Но мы можем немножко по-другому проанализировать э, ту информацию, которую мы получаем. И тогда мы ну, просто с, сразу все акценты расставляются очень быстро. Смотрите, э, разговор о том, что ну, Покровск пытается захватить уже 16 месяцев россияне, у них это пока не получается, и надеюсь, что не получится. Э, тактику, которую они используют, это тактика, э, попытка инфильтроваться через э, наши огневые позиции. Ну, линия фронта, она на карте. Линия на, на, земле, это огневые позиции, между ними из расстояния можно как-то пробраться. <coughs> они пытаются окружить, они пытаются контролировать с воздуха, они пытаются легкой техникой, тяжелой техникой. То есть вся тактика, которая есть, которая прописана в боевых уставах и в, ну, скажем, в учебниках, в военной науке, они, они используют, они ее комбинируют, они выбирают ту, которая ну, так не получилось, давайте попробуем так. То есть тут, с моей точки зрения, то, что они делают, ну, совершенно понятно. Поэтому, э, когда мы слышим, для чего я это говорю? Когда мы слышим информацию, они пытаются окружить. Конечно, пытаются окружить, но ты да, ежику понятно, что пытаются окружить. Они пытаются перерезать логистические машины. Ну, конечно, пытаются перерезать, но они пытаются контролировать. Конечно, пытаются. Но вот, главное ключевое слово пытаются. Ключевое слово пытаются. И э, про то, что там уже все плохо, все окружено, э, вы только что навели, э, привели цифры, э, сколько было боевых столкновений на э, Покровском, Мирноградском, Константиновском направлении. Ну, как обычно, больше трети, до половины доходит. Но ну, мы это с вами уже обсуждали, но ну, давайте еще раз повторим для тех слушателей, которые, может, пропустили этот момент. Если такое количество э, активных боевых действий, значит, они ведутся не только со стороны россиян, но и с нашей стороны, мы же тоже чем-то стреляем. Вопрос, а где мы берем э, снаряды, патроны? все, чем воевать, если ничего нельзя подвести. Там что, какие-то склады тайные находятся, или какие-то заводы тайные, которые все это производят. Очевидно, ну, тут простой вопрос. И, и, сразу все расставляется по полочкам в голове мгновенно. Мы ведем активные боевые действия с использованием большого количества дронов, снарядов, ору, оружия, ну, всего, что необходимо для того, чтобы вести боевые действия. И при этом все перекрыто, и ничего нельзя подвести. Что-то в этой, что-то не, не складывается, да? Может, все-таки можно подвести? Сложно, но можно. Иначе чем бы мы воевали? Чем бы мы отбивали такое количество штурмовых действий со стороны россиян? Хочу напомнить, что концентрация где-то 1 к 6, 1 к 7, настолько больше россиян. И их там находится 150 тысяч военнослужащих, 18 тысяч морской пехоты, которые которую туда при, прибавили, это 168 тысяч. Из них порядка 70 тысяч штурмовые подразделения, штурмовики. То есть там серьезная, серьезная группировка Россия. Это значит, что там ведут активные боевые действия, да? учитывая еще то количество э, столкновений, ну то количество боевых э, столкновений, которые, про которые мы видим из сведений Генерального штаба. Опять же, для этих умников вопрос, которые говорят, что все перерезано. Чем воюем? Чем наши гарнизоны там воюют? Наш гарнизон там воюет. Ну, значит, ответ что или мы камнями кидаемся, и луки стрелы используем, э, или информация о том, как говорил Мартоне, да, информация о том, что туда ничего нельзя подвести, ну, немножко преувеличена, скажем мягко. Алексей, я хочу немножечко, с вашего позволения, вперед, чтобы мы все-таки... Хотя я не знаю, вот, кстати, есть ли смысл сейчас при той ситуации, которая на фронте, говорить о перспективах, о том, что может в ближайшее время измениться, не измениться? Обязательно, обязательно. Вот, вот давайте тогда. Я хочу вас попросить перспективе вот до Нового года. И знаете как, вот с этими параллелями, потому что, ну, я тоже разные мнения слышала, что военные, многие вообще не хотят обсуждать, да, и те, кто реально на фронте говорят, ну, я даже не хочу говорить об этом плане, который там штатов, да, появился и так далее... Но вот на фоне как раз вот этого вот плана, который и вот этих пунктов, связанных как раз с военнослужащими, с вооруженными силами Украины, какая вам вот перспектива, ближай, скажем так, до 2026 года? Как ситуация на фронте? Как она может меняться, развиваться? Каким образом? Ну, самое смешное в том, что россияне, ну, как информационно, информационно составляющая гибридной войны, они очень активно информационную составляющую используют, а военной составляющей, они пытаются подходить более-менее ну, своей военной точки зрения разумно. Э, планы по захвату э, Донецкой области, ну вот по захвату Мирнограда, Покровска, Константиновки, в их боевых распоряжениях, ну, Каждые боевые действия идут согласно боевым распоряжениям, которые готовятся, и каждое подразделение получает задание, что они должны как делать. Так это то, что вот эти боевые распоряжения, ну БРК, так называемые боевые распоряжения украинскую мову, они переписаны уже на зиму, я точно дату назвать сейчас не могу, и даже на лето следующего года. То есть они прекрасно понимают, что сил и средств для того, чтобы проломить нашу оборону, у них пока что не хватает. Если мы говорим о мобилизационных возможностях россиян, то в первом полугодии, в первом полугодии этого года у них плюс было 8-9 тысяч каждый месяц, дополнительно к тому, что они теряли. То есть они потеряли, например, 30 тысяч, ну условно говоря, а мобилизовали 38, то есть плюс 8. И так у них было где-то до апреля месяца. Начиная где-то с апреля месяца, ну, минимум последние, полгода э, у них ничего не плюсуется. То есть они э, могут пополнить э, за счет контрактников, ну, в, в разный способ они там пополняют свои вооруженные силы, но оно не увеличится. Как 710 есть, так, и, так оно и зафиксировалось. То есть э, говорить о том, что они с, смогут что-то, э, какие-то успехов э, добиться, не увеличив, а они могут только за, за счет э, численного преимущества, не увеличив свой контингент, ну, не приходится. А у, они... Он, последние полгода он не увеличивается. Он, к сожалению, не уменьшается, но он не увеличится. В первые полгода, да, там было такое, что 8-9 тысяч плюс было как каждый месяц. Сейчас плюс ноль. Алексей, а вот какой момент, когда мы говорим о том, что действительно а, может измениться в различной перспективе, и в краткосрочной, и в более дальней, как вам кажется? А, вот после сегодняшней вот этой вот очередной террористической, варварской атаки российских оккупантов на мирные украинские города, министр иностранных дел Сибига вновь призвал наших а, западных партнеров совместными усилиями а, закрывать а, небо над Украиной и, собственно говоря, закрывать небо над... А, частью территории и европейского континента, для того, чтобы, собственно, не было вот этих вот залетов российских дронов и на территорию Румынии, да, и на да, территорию да. Молдовы. Как вам кажется, вот подобные случаи, э, они будут э, все-таки э, работать, что ли, ну как импульс своего рода, для того, чтобы э, это принятие решений происходило быстрее и конкретнее? Как думаете? Слушайте, мы уже просим их наших партнеров, ну тут мы понимаем, что у них своя жизнь, свои проблемы, но мы уже, ну сколько раз, ну сколько, ну, сколько уже можно говорить, что э, давайте вы все-таки будете защищать наши западные территории э, своими средствами противоздушной обороны. Больше того, президент Зеленский им сказал о том, что если даже будет какой-то ну, неудачный пуск зенитной ракеты, и она нанесет какой-то ущерб, мягко скажем, э, на нашей территории, мы не будем иметь претензий. Помогите нам защитить западные части, вот Львов, Тернополь, то, что вы можете, куда достают ваши средства противовоздушной обороны, как наземные, так и воздушные. Тогда мы сможем оттуда снять часть средств противовоздушной обороны и разместить их в других местах, которые россияне тоже атакуют. Ну, пока это бесит в воздухе, то есть они поддерживают, они согласны, больше товаров хороших и разных, да, как говорили. Но результата пока они пока не готовы. Ну, они даже Ой, наши друзья Польши, они даже э, уже начинают играть э, в, в другую сторону. Они говорят, а может быть наши средства против воздушной обороны будут защищать восточные границы Польши, Румынии и других стран НАТО от российских дронов, потому что мы это хорошо умеем делать. Ну, ребята, вы конечно молодцы, но только как-то Давайте все-таки вернемся к тому, с чего мы начинали разговор. Мы просим вас помочь, потом, если что, мы вам поможем. Пока давайте, давайте вы это можете, тем более непонятно. Вы не нарушаете никаких международных законов. Мы разрешаем вам использовать ваше оружие на нашей территории. Официально разрешаем. Это, не, это не, вот ни на что не влияет с, с точки зрения международного законодательства. Тут и у вас есть на это силы и средства нужна только ваша политическая воля. Ну так проявите волю, а мы вам потом поможем. Поверьте, мы вам будем очень сильно нужны. Спасибо, Алексей, вам за участие в нашем эфире. Обязательно увидимся. Алексей Гетман, майор в отставке Национальной гвардии Украины. аналитик был с нами сегодня на связи.